каждым заездом этот джип мне нравится все больше и больше. Я уже начинаю задумываться, стоит ли мне сейчас запускать эту машину в розыгрыш, или все-таки еще на ней покататься и отложить этот конкурс, розыгрыш джипа до каких-то более поздних времен. Напишите ваше мнение, ребят, в комментарии, когда его поставить в розыгрыш сейчас, либо уже потом, когда-нибудь, может быть, в следующем году, либо летом. Напишите ваше мнение. А кто хочет там присоединиться и покататься вместе с нами, переходите в Telegram, отсканировав этот QR-код, либо по ссылочке в описании. Там я публикую анонсы наших покатушек. Едем тестировать следующую горку. Нам надо понять, с какой точки лучше стартовать. Вот, для экватора тут